Забезпечення теплом мешканців військового містечка номер 33 для міських теплопостачальників тривалий час було справою не з легких, адже теплоносії для цього житломасиву вироблялися на вкрай застарілому неефективному обладнанні на котлах з низьким коефіцієнтом корисної дії на котельні, побудовані у минулому столітті. У новому опалювальному сезоні ситуація тут докорінно змінилась на краще. Забезпечувати теплом мешканців цього житломасиву почала нова сучасна котельня підприємства «Зержинське управління регіонального будівництва. В феврале 2013 года было принято решение, мы взяли на себя ответственность взяться за этот проект. Проект строительства новой, современной, энергоэффективной котельной в городе Кривой Рог. Данный проект — это заслуга не только нашего предприятия, и не только наших сотрудников, и нашей рабочей группы, которая работала без выходных. Это заслуга всего города. В этом проекте принимали участие практически все жилищно-коммунальные предприятия города, такие как теплосеть, криворожгаз. Благодаря их знаниям, их умениям, их содействию в вопросах и в оформлении документов мы достигли того, что сейчас есть, и жители получают качественный теплоноситель. На котельные предприятия використані найсучасніші технології вироблення тепла та надійне високоефективне обладнання. Уникальность этих агрегатов в том, что они имеют крайне высокий коэффициент полезного действия, который составляет 98%. Значит, за счет чего это достигается? Это достигается за счет того, что в данном агрегате используется двухступенчатый теплообмен между продуктами сгорания природного газа и самой сетевой водой. Значит, также эти котлы являются экономичными не только с точки зрения теплоэнергетики, но и с точки зрения производства. Металлоемкость данных агрегатов является самой низшей из всех аналогов, представленных в теплогенерирующем оборудовании. Значит, кроме того, как вспомогательное оборудование, оно уже является основным. Мы использовали горелки Wieshaupt немецкого производства, каждая производительностью 2,6 мегаватта. Горілки мають свой контролер, який дозволяє в автоматичному режимі підтримувати газ-воздух при зжиганні природного газу. Високі показники в економії енергоносіїв досягнуті підприємством Дзержинського управління регіонального будівництва, це також яскравий приклад успішної реалізації міської програми енергозаощадження. Реалізація даного проєкту це ще раз підтверджує роботу із політичної міста в питанні енергозбереження. Так как э, данный проект э, научно нашим жителям показывает, как можно без задействия бюджетных средств, а это было очень весомо, то есть найти инвестора и реализовать такой амбициозный проект, э, осуществить проекты в сфере энергосбережения, которые позволили не только сэкономить энергоресурсы, но и ос основные составляющие тарифа, который э, заложен для обеспечения тепловой энергии и горячим водоснабжением жителей города. Данный проект хотел бы акцентировать ваше внимание. По моим сведениям, один единственный в Украине, который реализует в основном львиную долю тепловой энергии для частных лиц на новом оборудовании и за счет средств инвестора.